Олег Дудкіна, це виконавчий директор Українського товариства охорони птахів. Зазначене товариство теж робить багато у напрямку збереження природоохоронних територій, реалізує ряд природоохоронних проєктів. Я думаю, є що сказати про власне такого Добрий день. Огромное спасибо за приглашение в качестве дополнения к тому, что вы уже сказали. В этом году общество исполняется 20 лет. И вот начиная с прошлого века, с конца прошлого века, мы всерьез и, надеемся, надолго работали и будем работать с вопросами, посвященными охране окружающей среды Украины. Полностью разделяю все сказанное в Алексеем. Национальный экологический центр. Тут можно только добавить, но не но убавить. Наше отношение к тому, что происходит в Украине в сфере охраны природной окружающей среды, это, ну, на наш взгляд, это к экологии со стороны государства отношение примерно как, мы его, остаточным принципом. Вот все, что сначала мы занимаемся деньгами, экономикой, там еще чем-то, и ладно, уже так и быть, и у нас же еще есть экология. Вот экология тоже. Вот этот остаточный принцип, он чувствуется везде. Причем, если мы, может быть, это не совсем правильно в рамках этой дискуссии, поднимать эти вопросы, если, допустим, к Минобороны, не секрет, мы сейчас все это чувствуем, тоже было, было отношение по остаточному принципу. И мы сейчас на собственной шкуре прочувствовали, что значит экономить на собственной армии. И если бронежилеты, патроны и другое вооружение можно достаточно быстро компенсировать эту недостачу, то если мы в экологической сфере потеряем тот или иной участок особо ценного леса, если загрязним водные ресурсы, загрязним свой воздушный бассейн, я имею в виду, который не только в планетарном, но и в региональном, на воздушном бассейне Европы, то восстановить эти утраты практически невозможно. Именно об этом мы должны думать. Именно поэтому очень важный вопрос, который был поднят, о том, что у нас практически, да, у нас есть много постановлений, указов, в том числе и президента Украины, о том, что созданы объекты ПЗФ высшей категории, и национальные природные парки, и природные заповедники. Но на деле, на практике, получается, что их нет. Где проекты землеустройства, где переданная земля, которая номинируется в этих указах, Ничего этого нет. Последний пример, который, к сожалению, уже это не наша территория, временно не наша территория, но Черемогава, национальный природный парк, 10 900. В администрации парка, несмотря на то, что Министерство экологии и природных ресурсов уделяло огромное внимание этому национальному парку, тем не менее нет проекта землеустройства и нет успешной работы парка на местах. Район, районная администрация, районный совет Черноморский в данном случае, все усилия природоохранные сводили на нет. И, кстати говоря, это вот реплика в сторону того, что, да, действительно, сейчас мы говорим о децентрализации. Ну, в целом, в Украине это очень, ну, это, тем, это топ-тема. Но я бы не говорил о децентрализации в области экологии. Опять же, крымский пример. Благодаря Министерству экологии и природных ресурсов э, в Крыму у нас было достаточно объектов заповедного фонда высшей категории. Природные заповедники, э, один национальный природный парк. Э, э, что мы, мы имеем сейчас? Поскольку мы как организация, у нас, как общественная организация, у нас нет э, политических, административных границ, мы стараемся мыслить не категориями государства, а категориями природных э, территорий и природных объектов. За Крымом, за крымские объекты мы все равно продолжаем следить. Так вот, что получается сейчас? Когда Крым был под юрисдикцией Украины, объекты базы, природные заповедники, они все курировались из Киева, и это, это было нормально. Сейчас, когда у нас Крым, не у нас, а под российской юрисдикцией, Российский федеральный орган, Министерство природы России, не может взять под управление эти объекты. Эти объекты остаются, 6 природных заповедников, один национальный природный парк, они остаются под управлением крымских властей. И сразу же на местах бывшей резкой природы, сразу же снижает природоохранный статус этих территорий. Мы теряем ценность, ценность, о которой заботились э, давно и, и, и хотели бы, несмотря на что, чтобы эта ценность осталась. Э, еще вопрос, который бы хотелось поднять, э, несмотря на то, что э, он тоже может быть связан с децентрализацией, несмотря на то, что э, да, в отдельных случаях хорошо, когда экологическая инициатива передается на местах, но очень часто эта инициатива она вредит природозаповедному делу. Мы знаем уже несколько случаев, когда на местах местные органы местного самоуправления, региональные власти пытаются снять природоохранный статус таких, как, таких объектов, которые имеют категорию национального природного парка. И это неправильно, когда указ президента отменяется в данном случае решением э, органов местного самоуправления. Организовываться мы все прекрасно понимаем, для чего, как это происходит. На местах существуют определенные лоббистские группы среди охотников, среди рыбаков, среди э, других ресурсов-пользователей которые, да, имеют определенные финансовые потоки, да, это не секрет, они не хотят их лишиться. Наличие объектов природоприятного фонда на подобные категории, как национальный парк, безусловно, эти потоки, ну, скажем, либо деформируют, либо полностью прикрывают. И в этом случае, мне кажется, децентрализация, она в целом природоохранному делу у нас в стране, у нас в Украине будет только вредить. Ну, собственно говоря, дуже дякую, дуже дякую пане Олегу, будь ласка, я ще прокоментую стосовно децентралізації. Я радий, що ви підтримуєте позицію міністерства. Мало того, я хочу сказати, що ми йдемо в Європу, а по всім директивам європейським, по всіх практично всіх країнах Європи структура. Міністерство охорони, на середовища, якраз передбачає територіальні органи. Ми думаємо, що якщо і ви, громадської організації, напишете відповідні звернення на кабінет міністра опортання, вони також будуть враховані. Дякую. Дуже дякую. Пане Олегу, я знаю, що ви багато реалізовуєте проєктів природу охорони, пов'язаних з узбережжями, тому можливо було б логічно, щоб ми перейшли до Одеської області. Да, это то, что я хотел озвучить, но решил остановиться. Да, действительно, в Украинском обществе охраны птиц много внимания уделяет благополучию прибрежных экосистем, потому что во всем мире они считаются наиболее продуктивными и наиболее уязвимыми. Именно с этой точки зрения нам в первую очередь необходимо сосредоточить свои природоохранные усилия на этих экосистемах, прибрежных экосистемах. Тем более, что Украина, я говорю это на всех международных форумах мирового регионального значения, что природа Украины, она уникальна в планетарном смысле этого слова. И, и, ну, нет, нет других таких экосистем, нет других таких стран, где бы мы видели, допустим, вот этот весь спектр от псевдотаежных лесов Полесья до э, субтропиков, я все-таки Крым считаю, все извините, но это единая, единая градация, до субтропиков южного берега Крыма. Так вот, один, если говорить более конкретно, то вот нас бы интересовал и рад, что присутствуют представители Одесской области. Мы долгое время пытались поднять вопрос о создании национального природного парка Куялинский. Это грубо 14 тысяч гектаров. В прошлом году в рамках проекта Европейского союза охраны степного биоразнообразия Нашими экспертами было подготовлено научное обоснование, и мы провели, которому предшествовало обсуждение на местах в сельских советах, с представителями сельских советов, с представителями региональной власти, Одесской областной администрации. К сожалению, до сих пор мы не нашли поддержки в этом вопросе, а мне кажется, решение сохранения. Ведь все одесситы, мы знаем это наверняка, и не только одесситы, но и Украина, да, наверное, и за рубежами нашей страны. Все хотят, чтобы Куяне, это здравница, это очень серьезная прибрежная экосистема, чтобы она находилась это все в нормальном состоянии. Как раз таки статус национального природного парка позволит аккумулировать необходимые силы, как финансовые, так и интеллектуальные, для того, чтобы эта территория возродилась и радовала не только жителей Одессы, а также жителей всей нашей страны. Вот вопрос да, Дякую. Я тоже... Одесса, вы нас чуете? было у вас конкретное запитание, и так уже мы чекаем от вас комментарии на запитание.